Лампа, которая взрывает продажи на китайских маркетплейсах. Ты просто вкручиваешь ее вместо обычной лампочки, а получаешь яркий свет и 4 мощных вентилятора сразу. Без проводов. Все управляется с пульта. Люди берут в гаражи, кухни, дачи, склады, мастерские. Потому что это реально удобно и круто выглядит. На Wildberries и Озон идея на перепродажу просто огонь. Закупка дешевая, наценка в 2-3 раза. Хочешь узнать цену? Пиши поиск в комментариях, и я с тобой свяжусь. Помогу с выкупом и доставкой.